vibes. I got the mic, so you better move those sides. Shake that shit, feel alright. Give me those tips, I'll be here all night. Yup. White girl wasted, glue stick pasted. White girl wasted, glue stick pasted. Stupid tasted, stupid tasted, stupid tasted. Всем привет! В этом видео будем устранять стук в ходовой части, который вы слышали в начале ролика. Стук этот исходит от болтающегося заднего амортизатора. Болтается он из-за обломанной верхней опоры. Собственно, ее мы и будем менять. Традиционно для удобства в работе снимем колесо. Затем прогреваем нижний болт крепления амортизатора. Сходу он откручиваться не захотел. Выкручиваем болт и достаем амортизатор. Теперь необходимо снять сломанную опору с амортизатора. С этим моментом пришлось повозиться, так как гайка хорошо закисла. Это то, что осталось от старой опоры. К кузову опора прикручивается двумя гайками. Это ее место установки. Новую опору будем устанавливать от производителя в Фэбе. Номер запчасти я оставлю в описании. Прикручиваем опору к амортизатору и в обратном порядке устанавливаем все на автомобиль.
Как вы могли заметить, в данной процедуре нет ничего сложного. Открутить несколько гаек, один болт и собрать все обратно. Думаю, что при наличии инструмента и свободного времени это сможет сделать каждый. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, пишите свое мнение в комментариях, не забывайте подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить выход новых роликов. А у меня на этом все, до встречи в новых видео.